Вот он сидит. Кто мне не давал сегодня утром спать? Но это не он. Я уверена, что это другой голубь. Обычно белая шапочка этого не делает. Сегодня утром кто-то курлыкал, пел песни и никак не давал заснуть. Рано просыпается самой хочет рано просыпаться, потому что начало рано светлеть. Весна. Приятно становится. День увеличивается, ночь уменьшается. Ну что, кормить тебе надо, да? Сиди здесь. Сейчас покормим тебя. Иди кушай. Иди кушай. У нас почти, скоро будет 1000 подписчиков. Это так здорово. Спасибо, что заглядываете на мой канал. Давайте наберем еще, сколько еще до 1000 получается? 102, что я считать, что не умею. 192 подписчика еще надо. А мы с вами это можем сделать легко. Обязательно пишите комментарии. Во сколько вы обычно просыпаетесь? И тяжело ли вам утром вставать? Мне, как сказать, мне иногда тяжело. Не всегда тяжело вставать утром. Ну и что ты не кушаешь? Меня что ли боишься или что? Я отойду. Что-то смущает его, да? Вот интересный такой мальчик или уже мужчина. Просит, а потом сидит. И другие прилетают, все съедают. А потом опять сидит. И в конце только ест. Давай, иди кушай. Сегодня теплый день. Вчера был дождь, послевчера тоже дождь, и сегодня +5 солнца. Не люблю такую погоду слякостную, как вчера, но зато меня радует, что быстро тает снег. Хотя вчера снег новый напал, да. Наконец-то кушают. Обязательно приходите. Будет ссылка. Ой, без хвоста какой-то. Худенький. Будет ссылка внизу описания. Приходите на Яндекс.Дзен. В дальнейшем я там буду выкладывать видео, тоже туда выкладываю. Подписывайтесь, это несложно. Будет мне очень приятно. Вот. Иди кушай, запоздалый. Прилетают, короче.